Следующим комплектом в работу зашли у нас 17-е диски. Диски полностью отпесочены, порихтованы, убирались повреждения, подготовились к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку, основным следует красить американский антрацит. В финальном таком диске покроем порошковым лаком. Прошел цикл печи, 17-е диски выехали у нас по черной грунтовой подложке. Сейчас идет процесс покрытия основным цветом, американским антрацитом. Следующим этапом диски покроем порошковым лаком после цикла печи. 17-е диски у нас после цикла печи выехали под основным цветом, американским антрацитом. Сейчас диски покрываем порошковым лаком. В конце видео покажу готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат 17-х дисков. В основном цвете американский антрацит. Результат, все получилось хорошо, красиво. Подписываемся на наш канал.